Сжигает костер. Пансерна Тайколь. Исыколь жалпы. Бостари. Огромный костер. Да, Максат бы просто в таком шоке был бы. Он бы орал. Даниэль! Даниэль! Возьми. Нам тоже дай карандаш. Раздают карандаши. Добрый день тебе, эти оранжи. Бумажку. Желание записываем. Даниэль! Карандаш нам дайте. Вот. А ты что? Наконец-то норм, да? О, я хочу писать. Не знаю. Я хочу писать, что ли? Даниэль! Вообще какашка. Мерген! Даниэль! Я же не умею писать это. Ты что это? Ёрный. А он видишь, это правда? О, какой! Как жарко. Смотри, какой костер. Главное, чтобы ветер сейчас не наш Ай, как горит. Ох, убегаем. Ох, убегаем. Бег. Стой здесь. Ветер в нашу сторону может быть. Вот этот ветер может в нашу сторону полететь и может отпрыгнуть. Мама, позвать? Даниэль дағырмач. Эй, Даниэль! Когда напишешь, мне дай дело. Я хочу летать. Пиши сам. А тогда не сбудется.
Пишут желание на бумажку и кидают в огонь. Мама, еще надо карандаш выкинуть. Нет. Сейчас кину, мама. Нет. Да? А вы что написали? А как я сделал? Да подожди. Ура, ура! Покивай, погнал меня. Наташа сейчас перейдет. Я подержу. Ата. Маме дайте.